Здравствуйте, меня зовут Дмитрий, и я расскажу вам о новой студии, которая называется, студия 3D-печати и 3D-моделирования. Почему знание 3D-печати и 3D-моделирования полезно будет вашему ребенку вне зависимости от того, кем он решится в будущем? Я хотел бы рассказать вам в нескольких словах, что из себя предоставляет, представляет данная технология. Весь наш курс мы условно поделили на три модуля. Первый модуль посвящен теоретическим Мы научим детей полностью мотивировать свои мысли. От задумки до реализации. Мы расскажем детям, что такое 3D-принтер, что такое технология 3D-печати. Расскажем, как делаются модели с помощью чего. Научим их моделировать с помощью программы 3D-моделирования ТНК. Научим работать с 3D-принтером и в конце концов создавать их готовый продукт. Модуль 2, он больше ориентирован на психологию и за ним посвящен лично самозаинтересно ситуация, в которой первая экспедиция летит на Марс. Люди, которые прилетели на Марс, сталкиваются с определенными проблемами, и они отправляют э, послание детям на Землю, чтобы дети помогли им решить те или иные вопросы. Вся группа делится на несколько команд. Разбившись на команды, дети начинают решать определенные проблемы. Э, суть данного модуля заключается в том, что ребенка в подходу к решению любой проблемы. Вначале при решении любой проблемы нужно понять, в чем ее заключается суть. Дальше придумать ее решение. С помощью нескольких итераций и обратной связи других своих коллег найти правильный ответ, после чего сделать готовую презентацию продукта. Эту схему использует Старкерский университет и это является целым успехом, как мы считаем, для решения любой Мод 3. Третий модуль является своеобразной квинтэссенцией всего материала. Мы с детьми возвращаемся на землю, помогаем им решить все вопросы в жизни. Теперь дети сами начинают искать проблему, которую решить. И, используя данные полученные знания в предыдущих модулях, занимаются решением отчетки наших вопросов. Изучайте это изучайте и Это технология будущего.